Чуть больше 200 метров повязкой клея в сторону от вертолетной площадки. По словам Александра, стройка в прославленном месте стала для него горькой неожиданностью. 15 марта, проезжая здесь на велосипеде, увидел, что ведутся какие-то работы. Слышен звук пилы, то есть решил подойти, посмотреть, узнать у людей, что же происходит. Мне ответили, мне хотя ответили, что Земля находится в частной собственности, и они начинают какие-то строительные работы. Об увиденном Александр решил сообщить в полицию. Сотрудники городского управления МВД, приехав на место, вызвали хозяина участка. Сегодня мы дозвонились до него, чтобы узнать его точку зрения. Этот человек вызвал первым делом полицию. Все бесспорно, я ничего. Мне позвонили и с работы сорвали, что там полиция и хочет со мной общаться. Да, я приехал, все, с полицией пообщался, составили там, что там, протоколы, что, что был вызов там, для ля то есть Они проверили законность этого всего, они видели все документы, они видели все. И они развели руками, сказали, ну, ты здесь на месте и так, как положено. По словам представителя Музея героической обороны и освобождения Севастополя, строители ведут работы прямо на линии укреплений. Съемочную группа владелец на участок не пустил, но научному сотруднику не препятствовали. Снятые там кадры он предоставил нам для эфира. Траншеи частично перекрывают полевую фортикацию, то есть стрелковые накопы, ячейки, ходы сообщения, периода Великой Отечественной войны. Эта ли, линия обороны хорошо известна, она мною проходилась неоднократно, еще до проведения здесь работ. Вот, она неоднократно грабилась. 7 мая 1944 года здесь шли тяжелейшие бои за высоту. Линия фронта растянулась на 12 километров от высоты, горной до сахарной головки. По словам представителей поисковой организации Долг, эти места усеяны останками погибших и не разорвавшимися боеприпасами. Раскопки здесь можно производить бесконечно, говорят поисковики. Очень много там братских могил, санитарных захоронений. Не может быть такого, чтобы вот ни в одном месяце чтобы не было найдено останков. Наши поисковики. Много раз работали в этом районе, находили останки наших советских воинов, безымянных, именных. Потому что сам штурм Сапунгары, как и в истории, э, описывается, как это просто очень колоссальные потери. Владелец участка утверждает, что приобрел эти 10 соток еще в 2010 году у собственников земли и настаивает на том, что все документы согласованы с надзорными органами. В свое время была создана э, жск «Свобода». Да, были порезаны земли, как это делается всегда. И, э, люди получили по э, своему гражданскому праву по 10 соток земли. Кто захотел, тот ее там продавал. Кто что хотел, тот и делал. Я лично купил себе, чтобы построить дом. Да? Я сейчас строю дом. Действительно, на сайте кадастровой карты Украины в районе Сапунгары ровной змейкой обозначены несколько участков по 10 соток, предназначенных для индивидуальной застройки. Примечательно, что согласно той же кадастровой карте, рядом со злополучными участками кооператива «Слобода» выделено ни много ни мало 35 гектаров земли с целевым назначением строительства металлического гаража. Смущает меня то, что на этой земле, которая является, ну не побоюсь этого слова, священной для севастопольцев, производятся земляные работы. Лично меня, как гражданина России, жителя Севастополя, Несколько смущает законность ну, выдачи здесь земляных участков. Вопросом законности выделения земли заинтересовалась прокуратура. Есть прецедент. Недавно выявлено нарушение в процедуре приватизации участков членами кооператива «Беркут-08». В 2009 году Горсовет незаконно выделил ему 9 участков земли на территории национального заповедника Херсонес-Таврический. И даже если все документы в порядке, имеет ли право собственник строить свои жилые объекты на месте политой крови наших предков? Евгений Нипа, Дмитрий Фомин, Александр Космоненко, Севан